Меня зовут Васильев Валерий Юрьевич. Я ветеран морской пехоты. Сейчас э, прохожу реабилитацию после плена, в котором я пробовал три э, года. 24 февраля я сидел на СПшке и, короче, услышал выходы градов. Они начали сначала обстреливать город Мариуполь, а потом начали обстреливать наши позиции. Покатились, короче, на нас танки. И мы связались с нашим взводным опорным пунктом, и нам сказали принимать бой. И мы вдвоем приняли бой и сожгли в том бою, короче, танк. Я был помощником гранатометчика. Ну, я просто сделал крутые выстрелы, а кум ебашил по танкам. Водяны, это там, где вот возле нас было, так сильно обстреливали самолетами, артиллерией. Там, в принципе, всем обстреливали, чем только можно было. И там просто ничего не осталось. Ну, российские войска туда стреляли, несмотря на то, что они знали, что там живут еще мирные жители. И... Потом мы откатились в город Мариуполь, поселок Волонтеровка, это там на окраинах. Заняли первую линию домов и, получается, короче, сидели на этой линии домов. Там у нас сразу были и позиции, и сп в одном доме, и жили мы там, и ели, и все, все что угодно делали. А вот э, первый бой начался у меня именно 9 марта, мы на этом кладбище, короче, э, сидим, и Джокер, типа, такой говорит, ну ты, короче, сиди, сейчас, типа, мы придем. Они ушли, тут, блядь, танки поехали еще, у меня там такая яма была, 152 мины, и там был этот, гроб надковатый. И он стреляет, я в этот гроб, ну, падаю в эту яму, короче, и тупо посмотрю вот так вот. Меня, на таком расстоянии у меня труп разлагающийся. Я такой офигенный прыгнул. Потом голову поподнимаю, он начинает сутеса валить, и тут уже клуба по нему ходит мухи, а чипы дорабатывает с РПГ7. И тут начинают класть мины. Мы все под забор. И в этот момент, короче, падает где-то эта ебаная мина. Она сечет этот стену. И мне, короче, кусок кирпича вторичка попадает в спину. Я, блядь, ешь, и боль такая нереальная. думаю, О, блин, первое ранение, Что Еще болющее такое. За всю мариупольскую компанию, вот, включая Зовсталь, у меня две контузии и одно ранение. Но я его нигде не фиксировал, потому что ранение, ну, блин, там вторичка такая маленькая залетела. Чисто я так осколок сам себе достал, заклеил пластырем и пошел дальше, типа. Поехали не все там с нашего батальона, но большая часть поехала на ЗОВ-сталь, Ну, те, кто выжили. И когда я ехал, я был, короче, мы зетки нарисовали на казаки, на, на, все машины, короче. Еще у нас были белые повязки, по-моему, короче. И мы едем. И, блин, я еще вижу, как там мы остановились, смотрим, самолет там разбирает типов, которые поехали на прорыв с Мариуполя. Блин. И мы думали, ебан, хорошо, что мы на устали. И мы вот так вот доехали без единого выстрела. И потом, как я уже на Азовстале узнал, когда мы ехали, мы ну, два раза останавливались, и я слышу, кто-то с кем-то пиздит. А это наши водилы. На первом БПСУ наш водил не растерялся, у него спрашивают, куда едете? Кто такие? Он назвал какую-то там, короче, часть. И говорит, едем на Азовсталь и ебашить хохлов. Они плюс, проезжайте. Первый блокпост проехали, второй так же самое проехали. Там уже весь город был под контролем, кроме правого берега. Вот Я заехал на Азовсталь на бункер Джарево. Я тогда связался за несколько месяцев впервые с семьей, пообщался. Узнал, что мой лучший кент э, Артур Гамп э, 200. Он еще попаги 2 марта. Я его, короче, разыскивал э, весь этот промежуток. Думаю, может, на Зовстале, я его увижу. Вот Он э, боец, э, тогда еще по указав получается, 12-й бригады. Вот это вот самое было тяжелое, наверное, для меня реально утрата типа человека, короче, потому что мы с ним были как братья. Вот, я до сих пор с семьей его хорошо общаюсь. Вот, и вот у нас общие друзья. Так, не хватает этого человека, на самом деле очень был хороший человек. Там сидим, я вот общаюсь уже все с родными, все хорошо. И нам говорят, ребята, они прорываются, короче, стянули все силы туда, надо валить. Мы, понятно, все позакидывали там в машины, я сел опять в казак. И вот это вот началась легендарная переправа с правого берега на Зовсталь. Заводы, цеха, все горит, все взрывается, люди бегают, суетятся. И я вот так вот бегу-бегу, потом в один момент я просто так останавливаюсь, смотрю вокруг себя, достаю сигарету, подкурю и просто стою. Потом просто я уже понял, что я 200, только это просто дело времени, когда. Ну и стрёмно уже просто поэтому не было. Вот. Ну, мотивировал себя о том, что выживу, наверное, увижу семью, и все будет хорошо. Сух. Кто-то пришел с э, бастиона и сказал, типа, и там пошло, поехало по всему Джеру. И я такой, бля, типа, да ну, типа. Какой плен, блин, вы что, гоните, типа. но ну, я уже тогда понимал, что плен к русским сдаваться, это очень хуйово. Что там ничего хорошего не будет, потому что я уже слышал историю, как они относятся к пленным, особенно Деннеры. Тут приходит Редис, командир тогда полка Азова, сейчас бригады, и он сказал, ребята, мы это делаем не потому, что мы засали, не потому, что мы не хотим воевать. Я, он говорит, я вижу тут людей, которые готовы драться до последнего. Но есть одно но. У нас есть трехсотые, тяжелые трехсотые, у нас нет медикаментов. Парни тупо гниют. И нам надо спасти им жизни, потому что они дрались достойно, и надо им подарить надежду на том, что они окажутся дома и увидят своих родных, и у них все будет хорошо. И когда он это сказал, я понял, что надо сдаваться, короче. Ну, выходить, не сдаваться. Нам сказал, мы выходим с оружием, типа, все как надо, будет почетный плен. Вот, и мы шли дальше с 300 мы его тащили на носилках. Потом нас начали шмонать денеры, выносили, ну, типа мы, мы там раздевались, показывали татуировки, нас снимали крупным планом. У меня татуировки вообще красивые, типа потом в Таганроге было весело за них. Один раз, когда мне отбили ноги, короче, я потом я стоял, меня я присел за э, э, типа на вечер, типа присел 600 раз, лег спать. Это за татуировку на ноге. Потом, короче, я встал, меня еще с, я присел столько же раз меня вывели с камеры, он спрашивает, какая нога, я говорю, ну, правая, типа, ну, потому что там татуировка. И он меня, короче, берет дубинкой, тупо типа, хачет по колену, вот сюда вот, по суставу, тупо, типа, раза шесть. Спец такой, говорит, типа, за что ты, говорит, а у него, типа, там, викинги набиты, типа, Я как-то присел, сколько, две с половиной раз. Причем это еще раз-полтора, когда ты вот это вот в таком положении, как сидишь на стуле, вот так вот сидишь. Короче, ноги тогда были в от... здесь. Это было в городе Шахтинский, Канн номер 12. Человек, который эту хуйню нам придумал. Это Пушкарев или Пушкаренко Никита. Хотел бы я встретиться с этим человеком, блять, вот так вот. На равных. И дать ему блять. Вот. Побыл я там дней 5, то есть. И, короче, потом... Я еще заболел. И мне говорят, да, отглашают списки, типа на обмен. И я еще, блядь так параллельно говоря список артиллеристов я а я же зенитчик короче наводчик зовут 23-2 ну вообще по посаде садят короче в эти тен, тентованные грузовики бля, едем и вот так всю дорогу нам говорят что ебать короче на обмен нахуй ебать все блять нахуй и тут когда мы приехали до пункта назначения короче я слышу, как первую машину начинают разгружать, и начинаются дикие вопли, короче, тупо прибивают. Я, я слышу, как раз говорят на кавказском, я думаю, да все, из Чечню, наверное, приехал, пи***. края мне тут будут. Меня скидывают из грузовика, поднимают ногами, к стене, там дубинкой доработали, потом всех кто-то так же самого меня построили, сказали ползти, мы ползем, руки, ну, глаза замотаны, руки замотаны, ползем, меня в этот момент пи***ят. Это началась приемка в Таганровском сезон номер два. Это, это, самое легендарное ужасное место, которое известно по всей России и у нас, в Украине. На той приемке, короче, мне поломали два ребра. Вот. У меня, походу, еще была черепом мозговая травма, потому что меня тошнило постоянно. И голова кружилась. Я вот, когда разделся, у меня, получается, они меня начали еще сильнее пошли видели татуировки у меня правая рука правая нога она вся синяя настолько что короче не было видно татуировок ну то есть они слились каждый день короче два раза в день стабильно точно потому что как два раза в день проверка могли вывести просто могли вывести на допрос а еще в баню когда водили короче раз в неделю тоже по пути в баню туда обратно в бане почти не трогали типа хоть что-то давали чтобы помыться в один момент я иду с бани на какой-то день. И мне говорят, о, как фамилия? Я говорю, Васильев. Ага, мы тебя ждали, заходи. Меня начинают жестко ху... Чем хочешь там, киянками, это как, короче, деревянный молоток, вот такой вот, типа. И им, короче, меня начинают прибивать, начинают трубкой ПВХ для сантехники Она Начинают дубинками, ногами, руками. Спецы это делали, сотрудники ВСИ, опера, я не знаю, кто там еще был. Потом, короче, меня подвешивали за руки. Э турнику и работали короче по корпусу. Кто по гражданским стрелял короче, кто там и я говорю это да ваши войска и я это сказал их это только сильнее разозлило и они начинают туда задавать тупые вопросы, кто должен сказать на своих кинтов Тогда будешь жить, короче. Представляют мне пистолет вот так в голове, короче. взводят курок. Я молчу, короче. Он такой, что не страшно, да. И мне, короче, этим пистолетом то, в затылок. Я, я отключаюсь, короче. там меня уже сняли с э, турника. Поднимаюсь. Вот. И, короче, вот я тут даже вот сейчас вот... Короче, взяли тапик. Или, короче, подцепили там. И начали крутить. Потом, короче, они сняли тапик и началась имитация утопления, короче. Это ложат на скамейку, полотенечко на лицо и заливают, короче, водой. Я пытался задерживать дыхание, но мне в это время били по животу и не получалось задерживать дыхание. Потом меня так еще раза три водили или четыре. Вот. Ну, а так каждый день били, типа там, блядь. Утром просыпаешься. Одно время у нас в Таганроге сначала была проверка утренняя, потом хавчик, ну, типа завтрак. А, было, а потом, короче, поменялось так, что сначала завтрак, потом проверка. Вот, на завтрак есть не хотелось, потому что проверка жесткая, вообще, чтобы пи... пис... заставляли нас учить гимн Российской Федерации, что означает флаг Российской Федерации, герб, кто It такой президент Российской Федерации, и типа, если ты это не выучишь, то получать ты будешь очень крепко и долго. А могут еще и на пытки отправить, как меня. Ну вот. Пришлось выучить. Если так вот типа считать, два года и 11 месяцев. Не хватило месяца до трех лет. Но я всегда говорю три-три года, потому что, ну, говорить два года и 11 месяцев, это очень долго. Я говорю всегда, типа, три. Типа, чтобы просто не рассусоливать эту тему, типа, сильно. Начали водить к операм типов и говорят, типа, что вы скоро кто-то поедет на обмен, типа, отсюда будет ехать на обмен. Окей но я не верил. Мне говорят, Василию здесь, я говорю, да, так точно, Василий Валерьевич, 2000 года рождения. Он говорит, так, давай, там, вещи собирай, скручивай все, в матрас, выходи с вещами. Я, я чуть так еду в автозаке, я говорю, парни, типа, они мне спрашивают, а что, типа, момент, как, типа, я говорю, «Б***». ну, если сейчас не услышим турбины самолетов, то это, типа, «Б***». Я еду, еду и слышу этот звук, я такой, наконец-то. Такая пустота была в голове на самом-то деле. Вообще ничего не думал. Поверить не мог просто. Тогда шок был огромный просто. А потом, когда мы уже заехали на территорию Украины, я еду, и я понимаю, что вот все, я дома, короче. А вот пацаны нет. И вот, блядь, на душе становится очень тяжело. Потому что кому-то не повезло. Я искренне радовался за людей, которые уезжали на обмены. Они поехали домой, они увидят своих родных. И когда-то я поеду домой. Я был в этом уверен, сто процентов. Я знал, что в э, Украине... Э, про меня не забыли, что про меня все помнят. Люди стоят с флагами, представители моей бригады там. Я тогда получил флаг морской пехоты. Ну, вот человек товарищ, но я говорю, можно мне? Он говорит, да, конечно, дает мне там флаг. Вот. <laughs> Первое дело, что я, короче, вот реально захотел, это покурить, потому что я три года не курил. Я вот думал, ПТСР меня пройдет, типа, стороной. У меня не будет ПТСР, потому что не у каждого военного, типа, это хуйня, типа, появляется. Даже если он воевал в горящих точках. А оказалось, что на самом-то деле он. Ну, он так и есть, типа, он проявляется через несколько месяцев. Вот у меня он начал проявляться где-то примерно месяц назад, типа. Иногда бывает депрессия, иногда бывает апатия. Э, такое именно, ну, знаешь, что. Как, ну, я, я не сплю нормально, я на, на, на снотворных типа с, сижу. Э, и получается. Я вот так вот могу проснуться в холодном поту и типа блять думаешь что я еще где-то короче там либо на войне либо в тюрьме в тюрьме страшнее Война, она идет не где-то э, на каких-то там участках, типа, что можно говорить, наша хата с краю, потому что, ну, рано или поздно твой дом когда-то тоже загорится. Пока ты не возьмешь ведро и не пойдешь тушить пожар своего соседа, типа, ну, ты не в безопасности. Не надо думать, что война где-то там. Война, она сейчас здесь, и, и... Этому доказательство то, что нас каждый день бомбят шахедами. Надо полностью помогать нашей армии, какое-то ваше утреннее кофе, какие-то 25 несчастных гривен для того, чтобы помочь парням. Им там сложно, реально. Вы пока тут живете типа в относительной безопасности, это только благодаря тому, что парни сейчас воюют на фронте. Все. У мужчины блядь, берите в руки оружие, если вы тут ничем не можете помочь. Думаю, семью создать. Реально очень хотелось, типа, чтобы у меня были дети, чтобы была жена. Чтобы, знаешь, так прихожу домой, короче, у меня там уже кто-то встречает там, такие маленькие э, ребятишки. Реально очень хочется семью. Сейчас, пока идет война, я понимаю, что я, ну, могу и сделать, типа, у меня могут быть дети, но они не будут в безопасности. Поэтому как-то стремаюсь не могу сейчас заводить детей. Но люди, которые сейчас заводят детей, огромные молодцы, потому что они берут на себя такую большую ответственность, не груз, а именно ответственность. Типа. И главное, чтобы они правильно воспитывали своих детей. Думаю, вернуться, типа, ну, я буду служить, наверное, дальше, скорее всего. Я не знаю пока. Просто я ничего больше в жизни не умею, кроме как, типа, стрелять, наверное. Я своей семье пообещал то, что я списываюсь, и год я никуда не влазил. Год я провожу с семьей. Вот. Ну, своими делами тут занимаюсь, реабилитацией, вот с семьей получается. А потом э -э, вот этот как раз-таки год есть для меня это время, чтобы обдумать, типа возвращаться мне дальше или тут приносить пользу нашим ребятам, которые сейчас воюют на фронте, э правильного воспитания молодежи. Вот. Потому что я сейчас нахожусь в организации, которая воспитывает патриотическую молодежь. Мы делаем все для того, чтобы дети росли с правильными понятиями в жизни о чести, достоинстве и что такое есть слово ⁇ батьющина ⁇ Не родина, как и раньше учили, а именно ⁇ батьющина ⁇